очисти беззаконие мое. Да и паче умыми от беззакония моего. И от греха моего очисти меня. Яко беззаконие мое знаю. И грех мой предо мною есть вину. Тебе единому согрешил. И лукавое пред тобою сотворил. Яко да оправдишися во слове сил твоих. И победишь в них да судите ти. Сего беззаконии зачатки. И во гресех роди мя мати моя. Сего истину возлюбил еси. Известная и тайная премудрости твоей я явил еси. Укропиши мя и сопом и очищуся. Умыши мя и паче снега уберу. Слуху моему даси радость и веселье. Возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех мой. И вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже. И дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего. И духа Твоего святого не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего. И духом владычьим утверди меня. Научу беззаконные путем Твоим. И нечестивее к Тебе обратятся. Избави мя от крови Боже, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устни мои отверзиши. И уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел и все жертвы дал бы Богу. Сожжение не благоволишь. Жертва Богу дух сокрушен. Сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона. И да задвинутся стены Иерусалимские. Когда благоволишь жертву правды. Возношение сожигаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедро Твоих очисти беззаконие мое. Умымя от беззакония моего. И от греха моего очисти меня. Яко беззаконие мое знаю. И грех мой предо мною есть вину. Тебе единому согрешил. И лукавое пред тобою сотворил. Во слове сил Твоих. И победишь в них да судите ти. Сего беззаконии зачатки. И во гресех роди мя мати моя. Сего истину возлюбил еси. Известная и тайная премудрости Твоей я явил еси. Укропиши мя и сопом и очищуся. Умыши мя и паче снега уберуся. Слуху моему даси радость и веселье. Возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех мой. И вся беззакония моя очисти. Созижди во мне, Боже, и дух.
Владычим утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави мя от крови Божия, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устни мои отверзишь, и уста моя возвестя хвалу. Сокрушенно и смиренно Бог не уничижи. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Когда благоволишь и жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедро Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, и от греха моего очисти. Ради мя, мать моя, Себу истину возлюбил еси. Известная и тайная премудрости Твоей явил еси. Укропивши мя и сопом, и очищуся, умывши мя и паче снега уберюся. Слуху моему даси радость и веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех мой, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего, и духа Твоего святого не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычьим утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся. Избави мя от крови Божия, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устни мои отверзишь, и уста моя возвестя хвалу Твою. Яко аще бы восхотел иси жертвы дал бы Богу, всесожжение не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушил, сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижи. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские. Когда благоволишь и жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Помилуй мя, Боже, по велице милости Твоей, и по множеству щедро Твоей
очисти беззаконие мое. Да и паче умымя от беззакония моего. И от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое знаю. И грех мой предо мною есть вину. Тебе единому согрешу. И лукавое пред тобою сотвори. Яко да оправдишися во слове сих твоих. И победишь и в них да судите ти. Сего в беззаконии зачатки. И во гресех ради мя мати моя. Известная и тайная премудрости Твоей я явил еси. Укротивши мя и сопом и очищуся. Умывши мя и паче снега уберуся. Слуху моему даси радость и веселие. Возрадуются кости смиренные. Отврати лице Твое от грех мой. И вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже. И дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего. И духа Твоего святого не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего. И духом владычьим утверди мя. Научу беззаконные путем Твоим. И нечестивее к Тебе обратятся. Избави мя от крови Божия, Боже, спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устни мои отверзиши. И уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел, и все жертвы дал бы губу. Все сожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушил. Сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижи. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона. И да созиждутся стены Иерусалимские. Когда благоволишь и жертву правды. Возношение и все сожигаемое. Тогда возложат на алтарь Твой тело.